Відомий політолог, політтехнолог Юрій Романенко. Будемо говорити про фактично про завершення епопеї виборчих з'їздів політичних партій, які висувають кандидатів в, депут... кандидатів в президенти. На тому тижні, в неділю, вони фактично закінчилися, і вже подали документи і вже зареєструвалися основні кандидати в президенти, вже визначилася майже основна десятка, топ десятка кандидатів, які будуть цікаво спостерігати, і програму яких буде принаймні цікаво читати. Хоча креативу великого я не очікую від наших кандидатів в президенти. Юрій, скажімо, ми читаємо там: Добкін е пропонує Федерацію і вступ до митного союзу, Тіпко пропонує другу російську мову. Е власне кажучи, де чи не зрозуміло, що це все і повний ідіотизм е стосовно досягнення таких короткострокових перспективах цих цілей, і це є популізм, і це мають розуміти виборці. На що вони розраховують? Ну, честно говоря, мне непонятно, на что они разрывают. Ну, с точки зрения реалистичности целей победы, да. Потому что если политики играют такую большую игру, то очевидно, что он ну, прежде всего намерен победить. Либо же, если он не ставит свои задачи победить, то он должен подсветиться и, ну, скажем так, занять определенное место в раскладе. Поэтому я думаю, что большинство всех этих товарищей, которые их выдвинули и от партии регионов, и которые пошли самостоятельно. Они прекрасно отдают себе отчет, что с точки зрения победы им ничего не светит. Поэтому они защищают свой э, тактический интерес. Это либо уйти от преследования со стороны правоохранительных органов, потому что на эти два месяца они получают индульгенцию. Ну, мало про Кузьмина там, например, и про Бойко, да. но про имших. Да, да. Добкин, Добкин и все-таки кандидат от партии регионов, официальный кандидат. Они его поддерживали и высунули. Ну, все равно тоже, в общем-то, и Добкину, и над Допкиным тучи сгущались, по крайней мере, месяц назад. Поэтому, ну, скажем так, ничего нового мы не видим с точки зрения смысла и содержания, и с точки зрения смысла и содержания ничего нового появиться не может, потому что это все старые лица. Поэтому я думаю, что все, все сойдет к типичному, извините за это слово, говнометанию друг друга этих всех кандидатов, которые будут за счет унижения оппонента пытаться каким-то образом подняться. Плюс популизм, популизм, еще раз популизм. В общем, все то, что всегда было характерно для украинской политики. Поэтому, ну скажем так, Медленная украинская революция продолжается. Мы находимся в жерандистском этапе, когда вот это вот болото, доставшееся нам со времен Януковича, оно плавно переползает в органы, переползло, точнее уже говоря, в институты и пытается сделать все, чтобы все осталось по-старому. Но это вступает в конфликт с, скажем так, с интересами масс. Мы, мы видим постоянное Розширення масової активності на місцевому рівні всі ці ради, які намагаються нав'язати свою повестку локальним органам, ми видим, Да, Так, сьогодні стало відомо про те, що Донецька обласна рада вимагає прийняття закону про місцевий референдум на да. надання російському мові статусу другої держави. Це ультимативні вимоги. Ну, это вот из этой же оперы, скажем так, попытаться задешево, потому что эти лозунги, опять-таки, они 23 года, мы их слышим, и они с их помощью легко возбудить избирателя, но очень сложно, точнее говоря, невозможно решить то, что реально волнует избирателя, это прежде всего социально-экономические проблемы. Поэтому вот мы видим расцвет вот этой вот сепаратистско-федералистской повестки, которая к тому же интересна России и россияне, мы ее видим тоже проталкивает вот сегодня был слив относительно разговора кэри и лаврова и там прозвучала вот это вот федерализация которую пытаются нам сейчас подвязать регионалы то есть лично я не против федерализации как в форме решения ну, скажем так, ряда противоречий нашей политической системы, но она не должна идти вот в угоду каким-то каким -то краткосрочным интересам, каких-то политических сил, в частности, я кажу украинскую мову, из их политических сил, в частности, партия регионов, которая ну, просто привела страну в катастрофе, и теперь они еще пытаются что-то навязать. Поэтому это проблема новой власти, что она этих всех тараканов не, загна, не загоняет под, под, под ковер, і, і торгуються з ними, вместо того, щоб ну, скажімо так, загнати їх, додавати і, і забити їх існування. Юрій, тут є дві дві проблеми. Перша це проблема легітимності виборів, результатів виборів. Вибори мають відбуватися таким чином, щоб європейські спостерігачі більшість з них визнали їх легітимними, демократичними, транспарентними і законними. Це перше. Це може досягнути лише тоді, коли буде забезпечено можливість висуватися, вести ефективну кампанію всім учасникам виборчого процесу. Перший нюанс тобто комуністам, і регіоналам у Львові, івано Франковську, Тернополі мають забезпечити можливість ведення ефективної виборчої кампанії ну, Кані так само, як Ярошу на східній Україні. Але з іншого боку, скажімо так, що ми, ми розуміємо, що в основних у нас 2-3 кандидати. Yeah. Всі інші виконують роль спойлерів, тому що кампанія звужена в часі. І дійсно завдання буде, буде в частині чорного піара. Yeah. Якщо говорити про оцих фаворитів кампанії, як би ти сказав, визначив би їхні нейтральні групи? Тобто, на що вони можуть сподіватися? Яке чудо потрібно Тимошенко, чтобы перемогти? И немая не має сделать Порошенко, чтобы выиграть? Ну, Порошенко нацелен, скажем так, Порошенко как абсолютный лидер сегодняшних электоральных симпатий, ну как абсолютно, сколько там у него, 20, 20 с лишним процентов на сегодняшний момент есть, он лидер электоральных этих симпатий только потому, что оппозиция, оппозиционная тройка за зиму просто себя дискредитировала своим ничего не деланием. Значит, Юлия Владимировна не настолько любима народом, чтобы народ побежал, там, высунув язык, навстречу Юлии Владимировны только потому, что она сидела в тюрьме. Это четко видно по ее рейтингу. Ну, про регионалов я уже сказал, их лидер предал их, сами они между собой перегрызлись. Ну, Юлия и... достаточно креативная людина. Она а может вот. сделать такие спин тушами и обойти на повороте не про, не про кого Порошенко. Поэтому стратегия, стратегия Тимошенко заключается в том, чтобы договориться с региональной в использовании их организационной структуры на Востоке таким образом, чтобы через ну, всем известные приемы, легальные, нелегальные, мобили... достичь необходимой мобилизации электората, параллельно опуская рейтинг Порошенко опять-таки легальными и нелегальными способами. Стратегия Порошенко заключается в том, чтобы объединить вокруг себя всех тех кто ненавидит тимошенко опасается ее как реинкарнацию такую Януковича януковича 20 в юбке и тем самым вот опасения всех этих ужасов и наораздев 2010 2000 начала 2014 годов оно будет сплачивать этих олигархов средний класс и другие социальные группы, для того, которые, в общем-то, и будут поддерживать Петра Алексеевича. Я не вижу, скажем, с помощью чего Тимошенко может вот за эти два месяца обойти Порошенко, она может, этого, она может только сорвать выборы. Ее стратегия может быть направлена на то, чтобы сорвать выбор, о чем, кстати, сегодня говорила там, Богословская и э, Вадим Гриб, э, который был замом главы СБУ. В общем, масса людей говорит о том, что э, Тимошенко работает в связке с Путиным, несмотря на свою антипутинскую риторику, э, и как следствие... Спустя месяц мы можем увидеть сценарий, я, не, я допускаю такое, что мы можем увидеть сценарий, когда опять пойдет эскалация, э, такая обострение отношений с Российской Федерацией, на нашей границе опять появятся войска и возможно даже какая-то одинокая блуждающая колонна Кантемировской дивизии зайдет там где-то в районе Черниговской области на территории Украины. Это будет основанием для введения чрезвычайного положения со стороны нашего блестящего верховного главного командующего Александра Турчинова и после этого выборы можно будет отменить под предлогом того, что Украина находится в стану войны, и тут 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 по до выборов. То есть мы далее продолжаем разбирать тревожный чемоданчик, разбирать от Калашникова, и закупать манку, крупы и ну это это будет, я думаю, постановка, но расслабляться не стоит в любом случае. Но опять-таки это на уровне версии, на уровне логики действий, потому что мы понимаем, что для того, чтобы Россия достигла здесь своих целей, то есть здесь появился дружественный ей политический режим, независимый от нее. Для этого необходимо поставить во главе исполнительной вертикали надежного человека. Я не думаю, что Юлия Владимировна надежный человек для Путина, но... Учитывая, что российская внешняя политика по сути провалилась за эти 23 года в Украине, и ситуация дошла до того, что Путину пришлось ну, применять насильственные действия и ставить Украину перед угрозой вторжения, чтобы защитить интересы своего государства, то но, выбор, как бы, на при отсутствии выбора и Тимошенко, как бы, есть После ест того, рыбы. как скандировали э, э, футбольные фанаты. В Харківна да. речі, яка потрясла YouTube, да. говорити о том, какой то перспективы Путіна як личности в среди, особенно молодіжі в Україні і сідського населення, я думаю, не стоит. Якщо повертатися до наших виборів і до кандидатів, тут з'явилися такі екзоти, як Дарт Вейдер, наприклад. І взагалі список кандидатів настільки збільшився, що що хочуть ці кандидати і в, том, в тому числі такі екзотичні. Для, для чего это требуется? 2,5 миллиона гривен тебе заплатить для участия в обычной компании. Ну, кто-то заплатил за них, я думаю. Я не думаю, что у Дарта Вейдера есть 2,5 миллиона гривен. Ну, интернет партии может и есть. Ну, я, я, не думаю, что люди выбрасывают деньги на ветер. То есть мы понимаем, что большая часть этих кандидатов это фейковые кандидаты для того, чтобы довести электоральный процесс до логического состояния безумия. И тем самым будут выборы делегитимизированы. Когда вот вот набор клоунов самых разнообразных, он будет воспроизводить такое количество белого и черного шума, что у наших избирателей, и так находящихся на грани ну, такого информационного сумасшествия, когда вся страна подсела на новости, и люди уже ну, не могут просто без политической вот этой вот составляющей прожить, то все вот шквал информационного вот этого шума, он забьет каналы восприятия информации, и, соответственно, людям будет будет сложнее сделать свой выбор, плюс будет проще, проще делегитимизировать такие выборы. Можно всегда сказать: смотрите, клоуны борются за власть, и в принципе как можно позволять клоунам управлять таким огромным государством. Ну да, я представляю, Штурм Дартом вейдера вместе с Штурмовиками ЦВК, да. является Чубака, в общем полный набор для картинки для российских телеканалов. Да. Если говорить о программах, программатика кандидатов она явно не прослеживается и более того креативностью не отличается. Пока не озвучены избирательные программы Тимошенко и э, Порошенко, будут ли там качественные э, отличия эти программы? Я думаю, что нет. Я думаю, что нет. Учитывая, скажем так, те команды, которые работают... Ну, то, что касается Тимошенко, у меня нет никаких сомнений, что у Тимошенко будет типичный набор слов и словосочетаний, которые будут нацелены на то, чтобы, скажем так, подать в информационное пространство ласкающий ухо избирателя ряд популистских слоганов и месседжей. Что касается Порошенко, то его команда еще... Ну, во-первых, она слаба интеллектуально и организационно. Во-вторых, опять-таки слишком мало времени для того, чтобы что-то серьезно подготовить. Поэтому у Порошенко есть возможность... Ну, то есть Порошенко нужно либо брать готовые какие-то команды, которые существуют ну, и да, включать... А, да, да. Да, и включать. Ну, удар опять-таки тоже полная эклектика и э, с точки зрения идеологии и организации. То есть э, это такой, это будет совмещение двух эклектических э, организационных наборов, а возможно и трех и четырех и пяти. И вот в этом э, организационном супе бурлящем э, Порошенко будет э, помешивая ложечкой искать, э, точнее говоря, создавать чудотворный эликсир победы. Кто из действующих кандидатов может Слиться под, под Порошенко, фактически кто будет работать на, на его. На его я, дум, я думаю, что будет кто-то работать из регионалов, из вот этой вот этой этого регионалов, которые пошли, потому что фактически они будут играть, они будут откалывать куски электората, которые могла бы взять та же самая Тимошенко, либо рейтинговый кандидат от партии региона. Хотя, честно говоря, я не знаю, кого сейчас можно назвать рейтинговым кандидатом от партии Региона. Ну допустим, я не знаю, там Допкин или Тегибко — но гибко нет, партии регионов получается. А если позиционирование позиционирования Тимошенко, она на что против? То есть это центр Украины, это Западная Украина? Что Тимошенко, ли? я думаю, будет. Тимошенко будет бороться прежде всего за Восток, используя организационные инструменты. Тимошенко будет бороться за электорат крупных городов. Э, скажем так, где можно развернуть э, очень сильные пиар-волны, в которых, ну, собственно говоря, ее команда э, всегда. Более резинирующая да, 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 пре, преуспевала. Я не думаю, что ей что-то слишком светит на на западе Украины, потому что там будет электорат брать Порошенко, правый сектор, точнее говоря, свобода и и правый сектор, а и, а часть электор, а часть электората удара уйдет к Порошенко. Последний вопрос. Президентские кампания приведет ли к досрочным парламентским выборам? Ну, я думаю, что это зависит от того, кто победит. И я думаю, что в принципе, скорее всего, приведет. Потому что ну, всем очевидно, что э, необходима будет новая легитимизация, э, скажем так, долегитимизация вот, политических институтов в Украине, чтобы потом ни у кого не было вопросов, что решения принимаются нелегитимными институтами. Это проблема, потому что по сути мы теряем критически важное время на, на выборы и очень хорошо. Что, э, известно, что э, реформы нужно делать в первые несколько месяцев, когда у, у людей высокие ожидания, и когда есть вот за счет вот этого вот лага и завышенных ожиданий можно э, ну совершать самые такие радикальные шаги. Чем дальше будет э, уходить время, тем сложнее будет делать какие-то э, серьезные повороты. Поэтому э, сейчас, в общем-то, я бы сказал так, что э, если президентские выборы пройдут, если пройдут, а опять-таки лично для меня далеко не очевидно, что они пройдут, то, по сути, эта ситуация вот для меня там как для историка будет напоминать приход Керенского во Временное правительство и, ну вот, продолжение вот ну, повестки Временного было правительства. А вначале потом Правильно, так я же говорю, вот, это будет как приход Порошенко на пост президента, это будет, по сути, вот как при... при Керенский, при... дальше Октябрьская да, революции. Да, да, да. А потом... Ну, на этой оптимистической а, да. ноте мы благодарим Юрия за комментарий. Оставайтесь с нами, смотрите спин на ТВ. Мы вернемся к вам буквально через несколько минут.